Здравствуйте, уважаемые слушатели! Сегодня мы с вами продолжаем изучение темы автоматизация работы пользователя в Microsoft Word. В данной лекции мы рассмотрим использование сносок в документе. В процессе создания текстового документа может возникнуть необходимость в использовании сносок для объяснения значений отдельных слов или терминов. Особенно часто сноски необходимы при написании рефератов, докладов, научных статей или дипломных работ. Иногда пользователи текстового редактора Word создают сноски вручную, но такой подход требует много времени и не очень правильный, поскольку в Microsoft Word для этого есть специальные инструменты. Сноски в Microsoft Word представляют собой некие комментарии или примечания, которые можно размещать в текстовом документе как на любых его страницах, тогда сноски называются обычными, так и в самом конце документа, такие сноски называются концевыми. Используя сноски в Word, можно не только представлять разъяснения, оставлять комментарии, но и добавлять ссылки для текста в печатном документе. Зачастую для ссылок используются концевые сноски. Обычные и концевые сноски в Microsoft Word нумеруются автоматически. Для всего документа можно использовать общую схему нумерации, либо же можно создавать разные схемы для каждого отдельного раздела. Команды, необходимые для добавления обычных концевых сносок, а также для их редактирования, расположены во вкладке «Ссылки», группа «Сноски». Для вставки обычной концевой сноски необходимо поставить курсор в то место, где предполагается наличие сноски, и во вкладке «Ссылки» в группе «Сноски» выбрать необходимый вид сноски – обычную или концевую. Также обычную сноску можно вставить, используя сочетание клавиш Alt-Ctrl-F, о чем подскажет всплывающее окно при наведении курсора мышки на кнопку «Вставить сноску». Сочетание клавиш Ctrl-Alt-D можно добавить концевую сноску. Знак сноски будет расположен в необходимом месте. Сама же сноска будет находиться внизу страницы, если она обычная. Концевая сноска будет расположена в конце документа. Далее необходимо ввести текст сноски. Для возврата к знаку сноски в тексте достаточно кликнуть дважды по значку сноски. Для изменения расположения сноски или ее формата следует воспользоваться диалоговым окном сноски, которое вызывается путем щелчка мышки по нижнему правому квадратику в группе «Сноски» вкладки «Ссылки». Это диалоговое окно содержит несколько групп. В первой из них имеется возможность преобразования обычных сносок в концевые и наоборот. Для этого в группе «Положение» необходимо выбрать необходимый тип сноски или концевые сноски, после чего нажать на кнопку «Заменить» и затем кнопку «Ок» для подтверждения действия. Для изменения формата нумерации сносок необходимо выбрать необходимое форматирование в группе «Формат» и нажать кнопку «Применить». Чтобы изменить стандартную нумерацию и установить вместо нее собственный знак для сноски, нужно нажать кнопку «Символ» и выбрать тот символ, который необходим. Существующие знаки сносок при этом останутся неизменными, а новый знак будет применяться исключительно к новым сноскам. В процессе работы со сносками может возникнуть необходимость изменения начального значения сносок. Обычные сноски нумеруются автоматически, начиная с цифры 1. Концевые сноски с буквы I, за которой следуют 2 буквы, затем 3 и так далее. Однако при использовании сносок, как обычных, так и концевых, можно задать и любое другое их начальное значение, то есть установить другую цифру или букву. Далее перейдите во вкладку «Ссылки» и в группе «Сноски» выбрать «Показать сноски», а затем указать тип сносок, обычные или концевые, которые необходимо показать. В появившемся списке области сносок нужно кликнуть «Уведомления о продолжении сноски» или «Уведомления о продолжении концевой сноски». Далее следует ввести в области сносок текст, необходимый для уведомления о продолжении сноски. Текстовое содержимое документа отделяется от сносок, как обычных, так и концевых, горизонтальной линией, которая называется разделитель сносок. В случае, когда сноски переходят на другую страницу, линия становится более длинной.
Microsoft Word можно настраивать эти разделители, добавляя к ним рисунки или текст. Данная операция также доступна в режиме черновика. Для этого необходимо во вкладке «Ссылки» выбрать команду «Показать сноски». Далее выбрать тип разделителя, который нужно изменить. Желая изменить разделитель между сносками и текстом, нужно выбрать пункт «Разделитель сноски» или «Разделитель концевой сноски», в зависимости от того, какой из них нужен. Для того, чтобы изменить разделитель для сносок, перешедших с предыдущей страницы, нужно выбрать либо разделитель продолжения сноски, либо разделитель продолжения конечной сноски. Далее можно ввести необходимые изменения. Для удаления разделителя достаточно нажать кнопку Delete. Для изменения разделителя нужно выбрать подходящую линию из коллекции картинок или просто ввести желаемый текст. Для восстановления разделителя по умолчанию достаточно нажать «Сброс». Если в документе имеется большое количество примечаний одного или двух типов, которые необходимо быстро перепроверить, переписать или чем-то дополнить, можно воспользоваться переходом между сносками. Для этого на вкладке «Ссылки» необходимо выбрать пункт «Следующая сноска» или «Следующая концевая сноска». Таким образом можно переходить от одной сноски к другой. Их можно редактировать и дополнять иной информацией. Точно так же можно возвращаться к ранее сделанным примечаниям, выбрав пункт «Предыдущая сноска» или «Предыдущая концевая сноска». Если сноска в документе больше не нужна, и ее нужно удалить, стоит помнить, что удалять нужно не текст сноски, а ее символ. После того, как знак сноски, а вместе с ним и сама сноска со всем содержимым будут удалены, автоматическая нумерация изменится, сместившись на отсутствующий пункт, то есть станет корректной. Сегодня мы с вами изучили алгоритм добавления сносок в документ. На следующей лекции мы рассмотрим автоматическую расстановку номеров рисунков и таблиц.